премия в $1000 гасит желание работать быстрее, чем ледяная вода гасит костер. Виктор Врум в 1964 году провел серию тестов и показал, что внешние награды убивают инициативу быстрее, чем критика. Как только человек слышит «выполнишь», получишь приз. Мозг переключает задачу из категории «хочу» в категорию «надо». Это как заменить живой костер на газовую конфорку, тепло формально есть. Но энергия творчества исчезает. Люди работают лучше всего, когда видят смысл в самом процессе, а не в кошельке в конце пути. Мы покупаем результат деньгами, но убиваем желание его достигать, превращая страсть в зарплату. Понял механизм? Подпишись. Психология каждый день.